Как приготовить пирожки в духовке из самых недорогих продуктов, да так, чтобы было действительно вкусно. Это будет необычное постное тесто с небольшим секретом. Плюс 2 начинки для пирожков, которые любит большинство. Покажу, чем смазывать выпечку для красивого цвета, как придать блеск в отсутствие яиц. Ну а также разберемся, почему пирожки образуют полость внутри, а иногда лопаются по бокам. Об этом и многом другом по порядку. Давайте скорее начнем. Здравствуйте, с вами Анастасия на канале Еда на любой вкус. Чтобы не тратить время, 2 начинки будем готовить одновременно. Половину оставлю для вареников. Вам же буду указывать ингредиенты только для данного количества теста по рецепту. Одну луковицу нарезаем мелкими кубиками, обжаривая только в разогретом масле. Ошибочно жарить лук, опуская его в холодное масло. Кто так делает, признавайтесь. В неразогретом масле лук просто тушится. Также лук нельзя жарить вместе с морковью сразу. Сок от моркови мешает обжарке. Примерно половину средней моркови натираем заранее на крупной терке. Пока у нас будет жариться лук и дополнительно еще варится 250 граммов картофеля, нарезаем свежую сочную капусту. Около 1/4 небольшого кочана хватит для половины пирожков. Шинкуем капусту соломкой, которую дополнительно нарезаем мельче, чтобы капуста не тянулась при откусывании пирожка и, соответственно, удобно начинка помещалась в само тесто при лепке пирожков. Половину готового лука будем убирать, он нам пригодится для картофеля. К остальному же луку высыпаем морковь. Обжариваем пару-тройку минут еще вместе и также убираем со сковороды. Если вы добавите морковь вместе с луком к картофелю, то имейте в виду, что сладковатый привкус будет у самой начинки. 300 граммов капусты нашинкованной хорошо солим, мнем до уменьшения объема. Далее обжариваем отдельно до нужной степени мягкости. Если капуста твердая, старая, то времени уйдет на обжарку больше. Если капуста сухая, можно подлить немного воды. Капусту в конце можно поперчить, соль уже тут есть. Смешаем ее с луком и морковью. Минута 2 вместе обжариваем, чтобы овощи обменялись вкусом. И капустная начинка для пирожков готова. В нее вы можете добавить, кстати, зелень или томат. Напишите, что вы любите больше. А с вареного картофеля, который, кстати, уже тоже готов, мы сливаем в воду. Если картофель сухой, то водички немножко советую оставить. Перчим и обязательно солим, так как варка была без соли. Добавляем обжаренный в масле лук. Мнем до состояния пюре. Добавлять в картофельную начинку сливочное масло или сливки не советую, так как тесто при жирной начинке будет хуже подниматься и прожариваться, если вдруг захотите такие пирожки не испечь в духовке, а именно пожарить. Тесто для пирожков. В чем его необычность, обязательно расскажу, дождитесь. Берем 3 столовые ложки с горкой муки из общего количества, добавляем к ней 40 граммов сахара, 12 граммов соли и 40 миллилитров растительного масла без запаха. Заливаем все это горячей водой, температура которой примерно 90-95 градусов. Быстро размешиваем, эффективно разбивая комочки. В чем же суть этой заварной основы, расскажу чуть позже. Даем заварке пока остыть. Отдельно смешиваем сразу 21 грамм свежих прессованных дрожжей и 200 мл воды температурой 38-40 градусов. Можно использовать 10 граммов сухих быстродействующих дрожжей, либо обычных сухих в количестве 7-8 граммов. Дрожжи разные.
поэтому подробно распишу в описании к этому видео. Загляните перед приготовлением. К дрожжам добавляем столовую ложку с горкой муки, для того, чтобы дрожжам было за что схватиться. Оставляем на 10 минут. Дрожжи начнут питаться, образуя пенку и пузырьки. Спустя 10 минут тщательно разбиваем все комочки, которые могли остаться. Проверяем заварную часть. К этому времени она также должна остыть до теплого состояния. Важно, чтобы не была горячей и не холодной, иначе дрожжи погибнут. Перемешиваем ее до однородности. Затем смешиваем с дрожжами. Когда становится тесто гуще, переходим на замешивание руками или используем тестомес. Нужно добиться того, чтобы тесто у нас оставалось мягким, слегка липким, но при этом, когда собирается в шар, не расползалось в стороны. Иначе готовые пирожки при подъеме перед духовкой просто будут плоские. Как обещала, разъясняю, для чего мы заваривали часть муки. Заваркой мы будем обеспечивать тесто большим количеством сахаров. А сахар, как знаете, это питание для дрожжей. За счет этого тесто получается более мягкое, воздушное. Выпечка поднимается лучше. К тому же такой метод позволяет получить более качественную выпечку из муки невысокого качества. И как бонус, выпечка дольше сохраняет мягкость, свежесть, получает лучший вкус и даже больше подрумянивается. Мякиш не сухой, даже при таком самом постном составе теста. Тем временем тесто при замесе уже отстает от рук. Слегка прилипает к столу, но также отрывается. Моем руки, смазываем тесто остатками масла, обминаем. И взгляните, какое оно должно быть. Обязательно мягкое, но при этом держит форму. После расстойки будет слегка прилипать, но об этом позже. Тесто будем оставлять не в тепле, а при комнатной температуре. Увеличивать тем самым время для брожения, уйдет 1,5 часа, и добиваюсь еще лучшего вкуса. Взгляните, какое тесто воздушное получается. Смазанными руками обминаем, собираем в ком, припыляем поверхность стола мукой. Также тесто. Сделаем в середине отверстия и прокрутим. Получается у нас жгут, который удобно будет делить на кусочки. При этом быстро добиваемся круглой формы каждого кусочка. Тесто делю с помощью весов. Мне нравится, когда выпечка одинаковая по размеру, одно и то же количество теста пропекается одинаково. В общем, будет 20 пирожков, 18 кусочков по 60 граммов и 2 кусочка по 50 граммов. Обязательно даем заготовкам полежать для смягчения и набора клейковины. И потом уже, начиная с первого кусочка, лепим пирожки. Даже сейчас при раскатке видно, что тесто пузырится, что говорит о хорошем подъеме теста. Для начинки из картофельного пюре не советую тесто делать тонким, так как само пюре тяжелое, вязкое. Тесто поднимается хуже. И часто тонкое тесто по бокам просто рвется. Кстати, на разрыв теста по бокам также влияет недостаточная расстойка пирожков перед выпечкой. И еще чересчур много начинки. То есть, когда пирожок слеплен с натягиванием теста. Лепим свободно, делаем тонкий шов, который подвернем для надежности. Швы у всех пирожков я сделала снизу. После лепки сразу надрезаю, придавая интересную форму. Плюсом такой формы являются небольшие разрезы, через которые будет выходить пар, что очень важно, особенно с картофельной начинкой. То есть
В пирожке у нас не будет пустоты, как обычно бывает. С картошкой разрезаем посередине, а с капустой по бокам. Такие пирожки напоминают ежиков. Пирожки накрываем, даем хорошо подняться. Займет это 15-20 минут в зависимости от температуры в комнате. С дрожжевым тестом советую не торопиться. Чем лучше поднимается выпечка на каждом этапе, тем пышнее и воздушнее, вкуснее выпечка. Смазывать пирожки будем содовой водой. Это значит, необходимо смешать 50 мл теплой воды и половину чайной ложки соды. Не бойтесь, никакого привкуса соды вы не ощутите. Сода гасится при выпечке. Но выпекать я буду 2 противня сразу. Поэтому время у меня будет на минут 5-7 дольше, чем если выпекать один. Температура 200 градусов, нагрев вверх плюс низ, либо только низ в духовке с газом. Через 15 минут противни я обязательно поменяю местами, когда на верхних пирожках появилась корочка. И еще буду выпекать 10 минут. Итого, спустя 25 минут все готово. Горячие пирожки смазываем незначительным количеством масла для блеска. Но не доставайте пирожки раньше того, как появится равномерная корочка. Тесто действительно нежное, и такие пирожки могут легко осесть. Но если передержать, то тесто получается суше. И вот посмотрите, что получается. Невероятно мягкие, легкие, ароматные, и даже никто не догадается, что в тесте абсолютно нет яиц и молочных продуктов. С капустой даже немного хрустят. Из подобного теста мы попробуем испечь с вами хлеб, так что подпишитесь, чтобы не пропустить рецепт. Но подборку других пирожков вы видите перед собой на экране. Удачной выпечки!